Вспоминая о зимородке 2018. На следующее утро. Пели всю ночь. А я же говорила, не надо мешать бардовскую песню шансон. Почему мы тебя еще не помним? А я помню. Нам говорили, что будут песни у костра, а сами поставили петь перед большим жюри. Просто нечего нам больше терять. Песни вышли для большого жюри. За кулисы будем тесно видать, и гитоны повторим. Пусть осипшие у нас голоса, и боимся микрофонов чуть-чуть, но зато не режет дым нам глаза, может, песню и споем как-нибудь. О, похоже, я нашла наш сценарий. Ого, а это что? Это шутки про шляпу Тио Нова. Похоже. А что так много? Ну давай вот эту, верхнюю. Не плачь, дядя, не ты один, сиротка. Я тоже себе шляпу завтра новую куплю. И пусть не так уж часто я был на зимородке, но в зимле мы все равно себе я прикреплю. О, а я нашел талоны на еду в столовку. Слава вкуснейшей столовке, завтрак у суши нам слава, слава обеду с компотом, ура, ура, ура. Если проспишь ты вдруг завтра, станет пудовой гитара, или в чужие ворота вместе с мечом. У нас игра! Зачем нам о нем говорить? Они такие же, как столовка! Столовка! Подвиг души благородной — встать с утреца и на лыжи, прыгнуть в сугроб минут 40 прямо из бани. А нам пора! А еще у нас была классная дискотека. На дискотеку зимородка, проник легко, о-о, как метрой день ночной. Легко плечу спорхну на сцену, и даже Тилунов меня узнает и запомнит, кто я такой. Я под ваши танц танцую макарену. Макарену!
А хороший зимородок получился, да? Да! Да! Как давно я не ругал, моей душе звучит тамка, моей душе звучит тамка, поехать в любую даль, чтобы попасть на фестиваль. Мы песни под гитару, и вот счастливый всех на свете. Если в жизни робот, ты съедешь только подбородок, ведь ты папа. Недавно прибирались в клубе, у нас уже их... Мы же репетировали. Вы должны были удивиться сейчас, ну ладно. Да. А, в прошлом году, в год собаки, мы вам подарили собаку-копилку, куда можно складывать мелочи. В этом году мы решили поднять ставки и подарить вам нечто для крупных купюр. Это такая свино-сумка. Пожалуйста, посмотрите, что внутри. Подождите, это еще не все. В ней свино-кошелек. Куда можно складывать купюры крупные. Да, и давайте все убедимся, что слухи не пошли, что что-то в кошельке. Да. Свинья. Только не думайте, что Мишул свинью вам подложил. Это талисман на удачу в этом году. Спасибо большое, что вы нас приглашаете. Мы всегда рады быть на зимородке. Спасибо.